конференции Александр Владимирович Красавин достаточно подробно описал состояние нормативной базы в рассматриваемом нами вопросе и какие есть там особенности и сложности. За год произошли определенные изменения в этой базе, на которых считаю корректным остановиться. Потому что риск-ориентированный подход — это не только про расчеты какие-то, но и экономическую эффективность, и безусловно при этом безопасность, совершенствование инвестиционно-строительного цикла и многие иные вопросы. Но совсем недавно была утверждена стратегия развития строительной отрасли до 2030 года. Есть, на наш взгляд, очень много важных базовых принципов, которые все содержат. В частности, это изменение нормативной базы на основе ранее согласованных СТУ, то есть повторяющиеся решения, которые в СТУ присутствовали, на этой основе вносятся изменения в соответствующие нормативные документы, чтобы их нормативно закрепить и обосновывать в дальнейшем. Также параметрический метод нормирования, развития расчетных, доказательных способов обоснования проектных решений. Далее вопросы и сокращение инвестиционно-строительного цикла, при этом без снижения уровня безопасности зданий, сооружений, объектов, и при этом увеличение объема ввода объектов капитального строительства в эксплуатацию. И при этом очень важно не забывать про обеспечение требуемого качества проектной документации и, соответственно, уже построенных объектов на соответствие имеющимся требованиям. И, собственно, это повышает ответственность всех участников, как проектировщиков, так и экспертов и других участников, собственно, этого процесса. Нельзя не упомянуть по образовательной составляющей, потому что нормативная база меняется очень стремительно. Каждый год мы обсуждаем какие-то изменения, которые вносятся, проекты документов. Часто специалисты самостоятельно идут обучаться тем же расчетным программам или экспертной деятельности. То есть стоит вопрос о, скажем так, корректности образовательных программ, рабочих программ, дисциплин, которые бы давали необходимый минимум уровня знаний, который специалист уже на этой основе будет осуществлять свою деятельность. И это, кстати, тоже про риски реализации проектов, потому что квалификация тех, кто, собственно, проектирует и проверяет проектную документацию, это один из ключевых, на самом деле, вопросов, потому что уровень квалификации, он достаточно разный, скажем так, дифференцированный, исходя из опыта рассмотрения проектной документации, потому что часто такие классические особенности представления расчетов, когда он представляется просто потому что плюсом к проекту и не понимает, для чего он, собственно, делается, или обосновываются проектные решения, которые методика не учитывает этим расчетом, просто в лоб читаешь 6-ю статью, старой редакции 123-го, когда обеспечиваются требования федерального закона и расчет риска, собственно. А что она учитывает, собственно, так написана статья была. Также институт экспертного сопровождения, это процедура относительно недавно введена и будет дальше активно развиваться. Это когда без прекращения, собственно, строительства объекта вносится, возникает необходимость изменений каких-то в процессе, и, собственно, документация заходит на экспертизу и оценивается в объеме внесенных в нее изменений. Естественно, после получения положительного заключения. Введена, скорректирована, скажем так, статья 6. Несомненным плюсом является расширение способов, перечня условий соответствия, попытку увязать с частью 6 статьи 15 384 федерального закона. Часть 7, она оказалась сформулирована так в федеральном законе, как она, собственно,
сформулирована, да, со ссылкой на расчеты риска. Хотя вот, в способах обоснования она несколько такую более широкую формулировку имеет. Также уточнено, что относится к нормативному документу пожарной безопасности. И в этом контексте такой вопрос он был и раньше, то есть что делать с нормативной базой в части обеспечения пожарной безопасности, которая содержит в себе документы 304 федерального закона, и в этих перечнях содержатся, собственно, эти требования. Потому что не учитывать эти требования тоже нельзя, потому что своды правил, там, иные нормативные документы, особенно в добровольном перечне 384, содержат в себе дополнительные требования пожарной безопасности или более жесткие требования. Ну, на скидку там 158 СП по медицинским организациям или там 59 СП по маломобильным группам населения. И вопросы увязки требований этих документов с, собственно, документами, входящими в перечень 123 федерального закона. Также сейчас в процессе обсуждения публичного изменения части 6 статьи 15, которая я уже сказал, которая в экспертном сообществе постоянно обсуждается, то есть как обосновывать отступление от требований. То есть с 1 сентября, как вы знаете, обязательный перечень значительно сократился, и нормативные требования перешли в разряд добровольных. И, собственно, в этой связи тоже возникает вопрос, как обосновывать отступление от требований нормативных документов, которые стали добровольными. Раньше, понятно, отступление от обязательного, там СТУ разрабатывается, то есть, в принципе, механизм понятен. Но сейчас, так как большинство требований перешли в статус добровольных, то как обосновывать при наличии отступлений, объективного характера, там, в том числе, он на самом деле стоит достаточно остро и требует разрешения, на наш взгляд. Также есть другие документы нормативные, которые в себе содержат требования пожарной безопасности, но которые не включены в какие-то перечни, но, естественно, не могут не учитываться при проектировании. К примеру, там федеральные авиационные правила, которые содержат требования к взлетно-посадочным полосам, и, собственно, аэропорт он не может быть там принят в эксплуатацию без соблюдения этих требований. Поэтому также этот вопрос требует обсуждения и какого-то разрешения. Резюмируя вышесказанное, на наш взгляд, необходимо все-таки развивать доказательные способы обоснования требований пожарной безопасности, отступлений от требований в силу такого процесса перевода в добровольные, создания, например, единого перечня 384 федеральному закону, единый перечень требований. Потому что вот сейчас они есть, но именно вопрос, каким образом это делать, он стоит, на самом деле, перед профессиональным сообществом. И, на наш взгляд, это необходимо развивать, в том числе с учетом и с участием тех, кто, собственно, эти нормативные документы разрабатывает, чтобы они также развивали доказательные способы обоснования отступления от требований норм, если они являются добровольными, и вырабатывать единые подходы к оценке безопасности и проектных решений.